Старый головной профессиональный кодекс предполагает да и новый тоже. Только один способ отказа от защитника со слов уважаемого гражданского ответчика, вроде не понимая на каком его спрашивают, но не важно, не касается гражданского риска. Вот, значит, господин Руденко сам должен явиться в суд и объявить о том, что его этот защитник не устраивает и попросить суд назначить ему нового защитника либо указать какой защитник ему нужен. Поэтому вот здесь я считаю, что в настоящий момент это просто вообще никакие это просто по Это, что касается правительства, я полагаюсь на мнение суда в этом деле. Я надеюсь, что суд вынесет справедливое и взвешенное решение по данному вопросу. Полагаюсь на рассуждение на... Рассуд суду. на труд. В общем, все перекладывает на суд, да? Thank <laughs> you.